четверка. Тут у нас С. Нет, прорезаем. Лом. Камьят. Выбираем половину кирки. Кирка у нас есть. Теперь что мы делаем? Теперь вызываем лифт. И питаем. Все, выключаем. Вот кирка уже есть. Слушай, дверь не закрыл. Что только мне шидарахнет, я дверь не закрыл. Да, пусть шидарахнет. Да, вон дверь открыта. А дверь открыта. Я открыл дверь в ванную. Вот сейчас тут. А он смеется, ему смешно. Я живой, но я баранин. Я барана. Все. До свидания, клетка. Так, напряжение. Во-первых, дверь. Нам нужен засов. Надо жестко нужен засов. Надо найти засов. Кто знает, где засовы? Ну, во-первых, я знаю, что сейчас как надо спидранить. На одном месте. Вот. Как болт подключить? Что надо? Ничего. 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 Понятно. Можно как-то бросить? Ёлка. Я все забрал. Сейф. Вот тут я тоже забрал, тут тоже. Что мне делать-то? Продвинуть это? Ну как? Вопрос. Да, давай подсказка. Одну еще посмотрим. Танцуют все! Она с сигаретой? Ага. Вау! Какая графика, какая музыка! Это же добрый омлет! А это не добрый, а это добрый омлет. Помните, я его открыл в конце прошлой серии. Здорово! О, вот и кто? Я прощаю тебя. Я прощаю тебя. Невозможно. Я прощаю тебя. Странный лунтик. В общем, хотел сказать, лайки ставьте. Подписывайтесь на канал и смотрите в описании ссылку на плейлист. Но нет. Нет, в принципе, это да. Но мы пришли все-таки здороваться, да? Привет. Снова лунтик Х, проклятый омлет с нами. Видишь его глаз? Мы продолжаем играть. Мы сейчас проходим альтернативный путь за Кузю. Да, смотрю тут видео. Выжил. Блин, я забыл про эту штуку.
такое? Вы чё? Да. Возьми. Ура. Дверь закрыть. Это выключаем. Исходим. Закрываем. Все. Я тут ничего не делал. Да, закрой. Меня, конечно, покруче, кстати, в этом режиме. Так, на чем мы остановились? Мы с вами прошли Милу, мы с вами прошли Пчеленка, мы остановились с вами на Пупсине-Пупсине. Шутер. Погоди. Окей. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Я просто читаю его мысли. Гайку отдай. Отодвиньте. На-на-на. На-на-на. На-на-на-на-на. Я открыто. Понял, в клетку. Мы тут это сидели. Шутер ФНАФа. Что это? Что происходит? О, принес эту штуку. Ты, главное, открытое ставь. Что будет такое, а? Погоди. Погоди-ка. Что-то здесь... Ну, то есть, что-то здесь не так. Видимо, показалось. Видишь мой глаз? Мне нужен жестко засов. Опа, вот этот рычаг есть. По сути, мы можем вызвать лифт. Попытаться. Спидраном. Но смотри, мне нужен жестко сейчас засов. Засов. Есть тут где-то засов? Блин, без засова сложнее пойти. Вот это вот. Бежим. Блин. Вообще засов. Есть один засов, серьезно. Ну засов нужен. Пила по металлу. Пила по металлу. Интересно, вот что. Это кто? Не успел. Так, по металлу. Мне сейчас жестко засов нужен. А зачем мне кирку оставили? Может, она будет вместо засова? Вот, есть тут две ручки для засова. Значит, он где-то тут и есть. Вот, пойдет. Пойдет. Нет, не пойдет. Во, пойдет. Кажется, пойдет. Нет, не подойдет. Рычаг. Рычаг. Рычаг у меня есть, а вот засова нету. Что, пробуем без засова, ребят? Ну, давайте.
Что, пробуем? Ну, засов бы не помешал. Совсем бы не помешал. А, мне сейчас будут показывать, то есть, что? Сейчас, ребята, рекламу посмотрю. Может быть, мне покажут засов. Где такой? Да. Это еще одну, да, смотрю? Почему я еще одну смотрю? Сфигали. Угу. Можно я выйду? А вот он и засов. Дверной засов. Включаем напряжение 200. Засовываем засов. Так. Идем. Вот он уже рядом. Его еще засов задержит. Два. 5. Я помню. 2, 5. Я рекламу посмотрел. Мне нифига не посоветуют. Я могу уйти, но не забрав шляпу. Не забрав шляпу.
принципе, она не особо нужна. Ё-моё, я застрял тут. Тут сливается вода. Там цифра 5. Когда мы приехали. Ну, только наверх. То есть 2, 5, а дальше что? Давай посмотрим. 2, 5. Что 2, 5-то? Дальше что? Да нет. Ну да, я такая ролик снимаю. 5, 1. Так, пробуем. Давай 5, 5, 2, 1. 1, 2, 5. Блин, я не помню. Извиняйся, ребят. Нет, тут никакой цифры. Где-то не хочет, пойду. Блин, а нету. Нельзя мне так вызвать. Ноль? Похоже на 0. Давай попробуем там 0 сейчас. Ноль. 2. Получается 2, 5, 0. Попробуем. 2, 5, 0. Пробуем. Нет, не открывается. Или открылся. Нет, не открылся. 2, 5. Ой. 5. Вот так вот. О! Ничего, я вот. Давай тогда выключим. И что мне надо сделать? Можно как-то забрать? О, получим кролик. Все, я забрал секретку. Все, и куда мне? Как мне выйти? Как мне победить? Ну-ка, цифра тут. Может быть, цифра тут? На 0 тут было. А я там что-то искал. Ну, главное, что я выиграл. Ну, а как мне это победить-то? Как? Как победить мне? Я просто выйду туда, в глубину. Может, выиграю. А как мне выйти? То есть, типа, я выиграл. Что мне надо сделать-то? Я так и не понял. Может, к нему попасть? Фрэнк, я выиграл тебя. Я тебя обошел. Мне кажется, ему вообще пофиг. Ну-ка, я могу тут как-то здесь? Да, я тут скидывать могу. Так могу попасть. И проиграли. Вы как-то мне не взял никак. Вы считай, что я прошел. Я ее прошел. Алло.
Я за Алана прошел. Я просто там никак не выходил, я не понял как. Все, я его выбил. Все, начать. За кого? За Алана Барбаши? Давай за не за Эмили. Да хотя давай за Эмили. Что бы нет. Хоть бы матрасики. Гаечный ключ. Дверь болтом привинтована, ну чё? Совсем уже? Что мне тут надо делать? Вышел за это на крыльцо почти. Нет, не брейк. А я же это куда-то. В смысле? Ладно, ребят, всем пока, всем удачи. Я один прошел, я час снимаю. Потом нашел концовку. Всем удачи, всем пока. Одну я прошел часть. Ну блин, она просто не засчиталась. Всем пока.